сверху. Нет, просто два очка. Гусев мимо, сквозняком бросил. Прихватили? Нет, не прихватили. Грищенко пойдет сам, скидка вниз. Тут перехватил Рыжков мяч, сам понесет сверху. Да. Рыжков забивает сверху. Грищенко выводит, или сам бросит, нет, отдаст Малышу. Малыш вниз на Крюкова, Крюков с разворотом, два очка мимо. Фуражкин перехватывает мяч. Грищенко отдаст наверх на Крюкова, Крюков три очка, точно. 95-60 плюс 35 у московского. Поморцев. Мимо. Два вдвоих. Левцов. Алиуп. Хороший. Не до конца. Не дотянули. Поморцев. Два очка. Точно. Великолепные два очка. Грищенко отдаст мяч вниз, искренно нет. Заслон, провал, не обвернулся. Рыжков опять сверху, просто два очка мимо, на нем свалил Крюков. Команда московского, второй коллектив уже готовы. Первый штрафной Рыжков тем временем забивает. Второй тоже точен. 95-64. Предпоследняя минута матча. Крюков, пробежка, конечно, пробежка. Наталья Орехова была рядом. Два очка от Поморцева опять. Отлично он проходит и бросает, но сейчас мимо. Тут Левцов, скидка, потеря. Поморцев пойдет сам, его Караулов догоняет. Фол, конечно, фол. Конечно, фол. Крюков свалил на Поморцеве. Спорят ребята, спорят, успокаивают друг друга. Поморцев первый штрафной мимо. Второй штрафной тоже мимо. Караулов. Отличный пас вниз, но там неудачно проходил этот мяч. Мяч от Кротова ушел в аут. Полторы минуты до конца матча. Крюков. Три очка мимо. На подборе Шахмин. Скидка, скидка Поморцев. Опять на нем свалили. Свалил Курашкин. Опять два штрафных будет бить Поморцев. Первый штрафной мимо. Три подряд он уже промазал. Вот сейчас есть, наконец. 95-65.
А Шахмин на ведении перехватывает мяч у Левцова. Сам пойдет, выбил мяч чисто. Поморцев мимо из-под кольца, зато подобрал и сам забил. Последняя минута, точнее 40 секунд. Левцов 3 очка решает бросать, мажет. Рыжков мимо, Курашкин сохраняет мяч, нет, сохраняет его Шахмин. А Шахмин сам 2 очка мимо, там на подборе Поморцев, как всегда. Кротов перехватывает мяч Курашкин. Закончился со счетом 95-67 в пользу БК Московский, который мы поздравляем с первой победой в топ-16. Спасибо за внимание.